земле взрастило немало великих воинов и правителей, легенды о которых и по сей день хранит народная молва. Местные жители свято чтят место захоронения самого яркого представителя, младшего жуза хана Абелькаира. На могиле великого правителя был воздвигнут мемориальный комплекс хан Моласа. Он расположен в Айтекебийском районе области. В хане Абелькаире гармонично сочетались мужество воина, искусство правителя и талант дипломата. Именно его мудрая политика не позволила казахскому народу сгинуть в пучине истории в годы великого бедствия. В древних степях Хобдинского района находится уникальный архитектурный ансамбль «Некрополь Абат-Байтак». Он был известен еще во времена Золотой Орды и хранит о себе множество легенд и преданий. По одной из них здесь похоронен сын известного казахского философа Асана Кайгы Батыр-Абад, защитник родных земель от набегов врагов. По другой легенде, после смерти Абад-Батыра скорбящие люди возвели мавзолей на месте его гибели всего за 3 дня. Именно по этой причине к названию Абад добавилось слово «Байтак», что означает «всенародный». Хрупкая девушка Алия Молдагулова, уроженка Хобдинского района, наводила ужас на солдат вермахта своими точными снайперскими попаданиями во времена Второй мировой войны. Она героически приняла смерть вдали от родных степей. Девушка Батыр героически погибла 14 января 1944 года, участвуя в боях за освобождение деревни Казачха. За мужество и воинскую доблесть, проявленные на полях сражений, она посмертно удостоилась звания Героя Советского Союза. Центром настоящего паломничества является место захоронения другого народного героя Есет Батыра. Великий полководец из рода Тама прославился как неутомимый борец за независимость казахского народа и внес весомый вклад в создание единого государства. Актюбинская земля хранит в себе много тайн, которые еще только предстоит разгадать потомкам великих батыров, живших здесь когда-то. Повсюду здесь можно встретить многочисленные исторические памятники, колпытасы. Эти творения кочевого камнерезного искусства и зодчества были оставлены нам нашими предками, чтобы мы не забывали о своих корнях. Исследуя их, можно открыть новые, неизведанные страницы истории этого древнего края. Добро пожаловать в Актубе!